Вот Гретуша почувствовал сырник. Вкусный, да, Гретуш? Смотри, какой вкусный сырничек, да? Вкусно. Нельзя, нельзя. Куда ты собралась? Я тебе команду не давала. Хочешь? Ну, я вижу, что хочешь. Ну чего, будем сырничек кушать? Давай, бери, можно. Давай, давай. Вот. Ну, давай. Ой, ой. Вот моя девочка. Да, и тарелочку облизать надо, да? Да, только тарелку не съешь, смотри. Да, вкусно было, вкусно. Ну, приятного аппетита тебе, моя маленькая.